Целый день просто ленюсь что-то делать. И решила тут, короче, на ужин заказать пиццу. Вот тут сижу, выбираю. На самом деле я это делаю крайне редко. Пиццу кушаю. И вот не могу определиться с выбором. Не могу. Сейчас Костя выспится и закажу пиццу какую-нибудь. Я вот склоняюсь вот к этой вот, потому что здесь соус холландез, если я это правильно выговариваю. И спаржа, и я думаю, она вкусненькая. Так, что здесь у нас еще есть за пицца? Острую я не люблю пиццу, я не люблю пиццу с солями. С ананасом у меня только по настроению пицца. Короче, я сложный человек. Что касается пиццы, мне мало что нравится. Тут какие-то макароны, спагетти. Не понимаю, люди заказывают себе спагетти, макароны, потому что это такая еда, которую можно, каждый может сделать, мне кажется, спокойно дома, и она получается вкусная. Тут сильно не надо быть профессиональным поваром. Но, видимо, пользуется спросом, раз в рекламке такое есть. Может быть, ничего пицца. Это тоже такой мой вариант. Со шпинатиком. Хотела вам рассказать опять такой прикол с нашими соседями. Опять соседи. Вроде бы все уже утряслось, все уже утихло с последнего раза, как мы тут сверлили. 1 мая, как все знают, праздник. То есть в Германии, ну так, принято соблюдать тишину какую-никакую. Нельзя там орать, включать громко музыку, молотком стучать, сверлить. В празднике это все нельзя. Это все мы и не делали. Значит, время было 11:15, 15 минут 12. Костя сидел вот здесь на балконе, играл машинками. Я готовила гуляш, я стояла на кухне. Я не включала ни пылесос, ни стиральную машинку, ни миксер какой-то. То есть все было тихо. У нас работал телевизор, но он работал так тихо. Мне кажется, даже в нашей квартире, если уйти в другую комнату, то его было не слышно. Мультики Костины шли. Значит, Костя не бегал, не прыгал, тихонько сидел, играл. Я закончила готовить и вышла к Константину. Мы сели с ним на балконе, он продолжал играть, я сидела рядом с ним, мы нормально разговаривали. Вот так, как я сейчас с вами, может, чуть громче. То есть у нас не было ни шумно, ничего не падало, никто не прыгал, никто не бегал. У меня звонок в дверь отключен. Слава богу, здесь такой домофон, что можно выключать звонок в дверь. Меня нервирует, когда приходят свидетели Йеговы, меня нервирует, когда приходит какая-то реклама, меня нервирует, когда ко мне... Есть у меня такая особенность характера, когда я очень не люблю телефонные звонки, не люблю разговаривать по телефону, и также я не люблю, когда звонят в дверь кто-то, кого я не жду. Если я ничего не выписывала, я знаю, что не придет никакая посылка, я знаю, что в гости к нам никто не должен прийти, а кто должен прийти или кто может прийти, нагрянуть, так сказать, нежданно, те знают мой номер телефона, те могут об этом заранее сообщить. Вот, поэтому у меня звонок отключен. Так вот, мы сидим на балконе, и вдруг тут стук в дверь. Костя немного так напугался и начал, испугался этого стука в дверь и начал что-то болтать. И я ему говорю: Костя, тише, я подойду сейчас и посмотрю, не болтай, я подойду и посмотрю, кто это. Просто это был не рабочий день, поэтому я даже не могла представить, кто это. Пока я Костю немножко успокоила, потому что он так взбудоражился, немного испугался, стук в дверь повторился, и уже такой довольно-таки агрессивный стук в дверь был, что я сама даже немножко напугалась как-то. Но пока я успокоила Костю, пока я с балкона вышла и дошла до двери, посмотрела в глазок, никого уже на площадке не было. Открыла дверь, я думала, может, кто-то что-то принес. Позже проверила в почтовом ящике, тоже ничего не было. Я думала, потом, может быть, что-то с машиной случилось. С машиной тоже все нормально. В общем, остается только гадать, кто это был, кто может прийти в выходной день. Это только опять наши любимейшие соседи снизу. Я так думаю, что кто-то, возможно, стучал с нижних этажей или шумел, и они автоматом уже подумали на нас. Пришли к нам разбираться. Вчера
у нас была суббота. Время было где-то 15 минут 4. Мой сосед по площадке, который живет напротив меня, вышел на площадку и начал молотком долбить по перилам лестницы. Костя в это время спал. Этот сосед, видимо, что-то выпрямлял или выравнивал, или подравнивал, и перила ему служили как такой опорой, по которой можно долбить, и какую-то вещь там он то ли загибал, то ли выгибал, не знаю, что он там делал. Ну и, в общем, он так долбил довольно-таки громко в подъезде, это же все эхо, и все очень слышно. Конечно, мне это тоже мешало, потому что Костя спал, и я посмотрела в глазок, что там происходит. Так как я слышала, что шум идет из подъезда, я посмотрела в глазок, что там происходит, и увидела соседа, который стоит и что-то долбит по перилам. Вот, он, в общем, вышел, 2 раза стукнул, зашел в квартиру. Потом вышел опять, еще 3 раза стукнул, зашел в квартиру. Сейчас я вам покажу этот короткий отрывочек, который я засняла. В общем, в этот момент, когда я снимала соседа, как он долбит там по перилам, что-то выпрямляет или что он там делал, неважно, мне начали, соседи нижние, начали нам долбить по потолку. То есть они опять думали, что это мы шумим, это мы что-то стучим. Уже по инерции просто сразу к нам и все. Это на видео, если в наушниках, это очень хорошо слышно, этот стук. Сосед еще пару раз выходил на площадку и что-то долбил, но я так думаю, что соседи, то есть нижние наши соседи уже поняли, в чем дело. Видимо, либо поняли, в чем дело, либо, может быть, вышли и увидели. Нам они больше не долбили в стену. В общем, соседи у нас на чеку, и чуть что, если где-то какой-то шум, они уже даже не разбираясь бегут к нам. Веселые соседи у нас. Я уже думала, все, мы здесь свое отсверлили, мебель дособирали, все, у нас теперь будет тишина, спокойствие. Но теперь мы первые, если кто-то где-то в доме шумит, мы первые, к кому бегут разбираться. Смотрите мои цветочки, они прям так хорошо расцвели, они так хорошо подросли. Вот эти беленькие цветочки. Вообще классные. Вот этот плющ я, наверное, зря сюда, конечно, посадила. Надо было цветы вот такие же посадить, белые. В общем, растут цветы, как на дрожжах. Здесь гераньки тоже. Одни опадают, одни опадают, другие расцветают снова. Тут я подстригла немножечко. Жду, пока вот тут вот цвет набирает герань. Жду, пока она наконец-то распустится. Здесь я немножко залила, но мне Костя помогал, он очень хотел поливать, и я немножко залила вот этот горшок. И теперь немножко им надо оклематься, я так понимаю. Хотя герань, она такая неприхотливая. Это огурцы. Тоже у них все прекрасно. Это вьюнчики, это вьюны. Это цветочки, которые вьются, вьюны с России. Тоже у них все хорошо, замечательно растут. Это еще одна герань, которая была такая маленькая в Эдике. Я ее покупала, тоже вроде нормально себя чувствую. Так, а вот это вот чудо, которое я так хотела. Что-то они такие страшненькие какие-то становятся, эти цветочки. Не знаю. Я, наверное, что-то делаю не так. Один уже опал. Свежие вот эти вот расцвели. Они какие-то не такие пушистые. Не знаю. Видимо, я что-то делаю не так с этим цветком. Ну и вот еще одно чудо. Чудо-цветочек. Ходит здесь. Костя спит и спит. Его сначала очень тяжело уложить на обеденный сон. Но когда его уложишь, он может по 4 часа дрыхнуть. Такой товарищ сначала не уложить, потом не поднять его. Константин у нас проснулся. Товарищ Константин проснулся. Костя выспался, и спал он в целом 3 часа и 40 минут. 3 часа 40 минут. Зарядил батарейку? Ты зарядил батарейку, Костя? Угу. Ты бодр и весел, и готов. Готов снова бегать? Еще не совсем проснулся.
Конечно, ты у нас по-модному одет, очень жилетка такая разноцветная. Красные штаны твои теплые.